Ребята, привет! Прошел мой юбилей, мне исполнилось 60, пошел седьмой десяток, но чувствую себя лет на 20 примерно, и впереди много планов, впереди интересная жизнь. Вместе с вами будем идти по ней. Сегодня, в этот праздник, День защитника Отечества, я хочу вас поздравить песней. Я уже с Нового года все хотел для вас записать музыкальный подарок, и никак у меня не получалось, потому что не слушаются пальцы мои, не могу справиться ни с баяном, ни с гитарой нормально. Вот, поэтому сегодня я решил спеть для вас. День Советской Армии и Военно-Морского Флота, который теперь защитник Отечества. Это действительно такой мужской праздник, и вы защитники. Я хочу, чтобы вы были защищены от болезней, от неудач, от неприятностей. Чтобы все у вас в жизни складывалось благополучно, ваши мечты воплощались в жизнь. Чтобы вы шли к своей заветной цели. И если мои ролики немного вам помогут разобраться в мужских проблемах, я буду считать, что задачу свою я выполнил, если хоть кому-то в чем-то помог. Поэтому эта песня сегодня, песня Юрия Визбора, очень старая, а стихи написаны поэтом Смеляковым еще в 1940 году, а Визбор ее спел в 60-м. Поэтому что-то этой песни в последнее время я не слышу. Тем не менее, поздравляю, ребята, счастья вам! Если я заболею, к врачам обращаться не стану, обращусь я к друзьям, не сочтите, что это в бреду. Постелите мне степь, занавесьте мне окна туманом, в изголовье поставьте упавшую с неба звезду. Постелите мне степь, занавесьте мне окна туманом, в изголовье поставьте упавшую с неба звезду. Я шагал напролом, никогда я не слыл недотрогой. Если ранят меня в справедливых тяжелых боях, завинтуйте мне голову горной лесною дорогой и укройте меня одеялом в осенних цветах. Забинтуйте мне голову горной лесною дорогой и укройте меня одеялом в осенних цветах. Порошков или капель, братишка, не надо. Путь в стакане граненом сияет всегда мне лучи. Жаркий ветер пустынь, серебро водопада. Вот чем стоит лечить, вот чем стоит лечить. Жаркий ветер пустынь, серебро водопада. Вот чем стоит лечить, вот чем стоит лечить. От морей и от гор веет свежестью, веет веками. Как увидишь, почувствуешь, вечно, ребята, живем. Не обладками путь мой усеян, а облаками. Не глухим коридором уйду я сказочным млечным путем. Не обладками путь мой усеян, а облаками. Не глухим коридором уйду я облачным путем.